В Мукачеве контрабандисты избили пограничника. Что стало причиной этого конфликта, на границе выясняла Марина Коваль. Пострадавший от рук контрабандистов пограничник находится в Мукачевском военном госпитале. Был госпитализованный с диагнозом. закрытая черепно мозговая травма, струс головного мозга. Это острый период черепно-мозговой травмы. Стан его на межи между Видно, задовільним і не среднего тяжкості. тяжкости. Николай служил в родном селе у румынской границы. Говорит, на прошлой неделе задержал контрабанду 12 ящиков сигарет. Четверо местных жителей пытались нелегально переправить их в Румынию, а накануне вечером, когда пограничник уже вернулся со службы домой, контрабандисты решили отомстить. кто я был на машине, подыхал. Я вышел на улицу, поздновалось. Вот я туда улице. Один стоял около машины, двое около меня было. Молодіновість йому там тридцять років, Мені сувшись, категорія сто двадцять кіло. Мене ж знаєте цих чоловіків. так, да, Ви живете з ними в одному селі. да, В одному селі на крик Николая вибіжали його супруга і дочі, неї, і визвали міліцію, нападавши на інспектора погранзастави, пока не задержаний. Йде розслідування. Тому міліція розпочала кримінальне провадження. Особу одного із нападників уже встановлено. Це 31 річний житель цього села. других участники инцидента встановлюють Следствие Триває Коллеги пострадавшего пограничника заявили, будут следить за тем, чтобы контрабандисты понесли справедливое наказание. Чтобы, соответственно, был вырок, чтобы на местном уровне это не было замято. и месяц, и и мы будем его, его семью. Это не первый случай, когда контрабандисты пытаются силой устранить тех, кто мешает их нелегальному бизнесу. И противостояние становится все более ожесточенным. Два месяца назад в Раховском районе местные жители набросились на сотрудников СБУ, когда те пытались задержать пограничника, который был не столь принципиален, как Николай Винник, и напротив крышевал провоз контрабандных сигарет. Марина Кова, Юрий подробности телеканал Интер, Закарпат